Дорогие подписчики канала, если вы смотрите наши видеоролики на кыргызском языке, то имейте в виду, что они будут выходить на нашем канале Evidence KG. Просим вас подписаться на канал по ссылке в описании к ролику. Причина разделения канала в том, что из-за особенностей алгоритмов YouTube выпуски на кыргызском мешают набирать просмотры выпускам на русском и наоборот. Благодарим вас за понимание и поддержку. А перед тем, как перейти к видеоэссе, напомним, что в ролике присутствуют спойлеры, поэтому настоятельно рекомендуем сперва посмотреть сами фильмы, доступны в приложении Этномедии. В наших выпусках вы, наверное, неоднократно слышали словосочетание «кыргызское чудо», и для вас не новость, что так прозвали феномен расцвета кыргызского кино в 1960-70-х годах, когда ленты, снятые на киностудии «Кыргызфильм», получили международное признание и стали известны далеко за пределами страны. А потому в ближайших выпусках мы с вами будем знакомиться с этими работами, по праву вошедшими в золотую коллекцию кыргызского кинематографа. Лучшим кандидатом для открывающего видео нашей новой рубрики мы единогласно посчитали картину «Первый учитель», снятую режиссером Андреем Михалковым-Кончаловским в 1965 году, вполне нуждающейся в представлении одноименной повести Чангыза Айтматова. При анализе работы сразу же возникает целый ряд вопросов. Во-первых, удачным ли получился режиссерский дебют Кончаловского в полнометражном кино? Ведь картину поначалу плохо приняли, и по сей день бытует мнение, что если бы не заступничество самого Айтматова и члена президиума ЦК КПСС Михаила Суслова, она бы так и не вышла на большие экраны. Во-вторых, насколько вообще сценарий фильма сохранил идеи и мысли оригинального источника? Забегая вперед, скажем, что, как и положено любой киноадаптации, некоторые мысли сохранились в первозданном виде, некоторые были переосмыслены, другие добавлены от себя, а кое-какие из оригинальных даже были исключены из сюжета киноленты. А значит, следующим логичным вопросом будет, как эти изменения повлияли на общий посыл работы и почему Айтматов счел их приемлемыми или даже необходимыми. Ну и, наконец, является ли фильм «Жаңы Күч» 2022 года производства студии Мейкин при поддержке Калем ремейком «Первого учителя» и свидетельством того, что «Кыргызское чудо» оказало большое влияние на современное кино? Давайте разбираться. Дабы наше сравнение экранизации с оригинальным произведением получилось хоть сколь-нибудь качественным, давайте освежим память и кратко пройдемся по сюжету книги и отследим то, какие изменения в него были впоследствии внесены. В 1924 году в село был прислан молодой революционер Дүйшөн для того, чтобы открыть в Аиле школу и учить детей. В те далекие времена для простых деревенских людей понятие учебы было в новинку, и они искренне не понимают, как школа может помочь их детям заработать себе на пропитание, и потому настойчиво сопротивляются ее открытию. В конце концов, Дүйшөну удается убедить односельчан в том, что грамота пригодится детям, но помочь отремонтировать байскую конюшню на горе для проведения там уроков, построить мост через речку или подсобить дровами ему отказывают. Дүйшөн своими силами открывает школу и собирает себе учеников, обходя дворы. Во время работы он знакомится с 15-летней девочкой по имени Алтынай, круглой сиротой, жившей у дяди. В чужом доме девочку не любят, грубо обращаются с ней и заставляют выполнять самую тяжелую работу. Несмотря на сопротивление тети, Дүйшөну удается убедить дядю отпустить девочку в школу. Таким образом, малограмотный парень, сам с трудом читавший по слогам, не имея под рукой ни единого учебника, отваживается обучать грамоте детей и всему, что знает о внешнем мире. С приходом весны Алтынай узнает, что дядя решает продать ее в жены одному богатому человеку. Дүйшөн, узнав об этом, прячет девочку у себя, но жених и его дружки насильно забирают ее, по ходу дела жестоко избив учителя. Алтынай увозят в горы, насилуют, и она становится второй женой старого бая. Но Дүйшөн не опускает руки и наутро возвращается за Алтынай в сопровождении милиционеров, которые арестовывают ее мужа. Учитель просит девушку забыть обо всем как о страшном сне и договаривается о том, чтобы она уехала учиться в город. Алтынай исполняет завет учителя и продолжает учебу в школе. Затем на рабфаке и уже после в институте в Москве она достойно переносит все тяготы и добивается больших высот, став известным академиком, пронеся через всю свою жизнь любовь, благодарность и безграничное уважение к своему первому учителю. Во время чтения книги Дүйшөн воспринимается не просто в качестве положительного персонажа, его образ идеализирован, он защищает слабых, рискуя своей жизнью и здоровьем, принципиально готов идти против общественных предрассудков и несправедливости, он мудр, не ждет помощи от тех, от кого ее ждать не стоит.
Он не строит из себя всезнающего наставника, а прекрасно осведомлен об ограниченности своих знаний. При всем при этом книжный Дюшен представлен как человек со своими слабостями и достоинствами. Последние страницы оставляют нам недвусмысленные намеки на то, что он также влюблен в Алтынай, но тем не менее сдерживает в себе эти порывы и не дает им выйти наружу. Давайте же теперь сравним его с экранной версией. В фильме Дюшен представлен больше как странный, не от мира сего, вспыльчивый комсомолец, ярый сторонник идей Компартии. Мировой капитал ищет лазейку в наших рядах. Мировой капитал хочет нас всех убить. Он много кричит, размахивает руками и не умеет слушать других. Он предпочитает решать проблемы с помощью запугивания, угроз и постоянно потрясает перед всеми своей бумагой с приказом открыть школу. Так вы что же, не подчинитесь этой бумаге, где сказано учить детей обязательно? Да здесь печать советской власти. Если книжный Дюшен завоевал уважение читателей своими поступками, принципами, трудолюбием и адекватностью, то зрители фильма увидели его как глубоко травмированного, закомплексованного человека, которому навязали какую-то идею, и он, сам не вполне понимая ее смысла, в свою очередь пытается навязать ее другим. Это особенно заметно на примере его преподавательской деятельности. В книге, соответствуя званию учителя, он все-таки маломальски обучил детей. Цитата. «Именно тогда мы узнали, что есть на свете моря, большие-большие, как Таласская долина, и что по тем морям плавают корабли, громадные, как горы. Мы узнали о том, что керосин, который привозят с базара, добывается из-под земли». Разумеется, встречались у него в преподавательской деятельности и последствия влияния советской пропаганды. Кое-как постигнув азы, еще не умея написать «мама», «папа», мы уже вывели на бумаге «Ленин». Наш политический словарь состоял из таких понятий, как «бай», «батрак», «советы», а через год Дюшен обещал научить нас писать слово «революция». Однако все-таки это оставалось в относительно разумных пределах, тогда как в экранизации же уроки Дюшена представлены как-то так. А все люди умирают? Да, когда приходит время. И я? И ты. И вы? И я. И Ленин? Кто сказал тебе эту контрреволюцию? Дети, Суван, сын бедняка-батрака, говорит, как байский прислужник. В советской школе не может быть байских прислужников. Иди, Суван, иди. Бай угостит тебя жирным бешбармаком. Он всем грубит, набрасывается на детей, в придачу к его полнейшей профессиональной некомпетентности, агрессивная и насаждающая свою правду манера преподавания окончательно отдаляет его от образа учителя, достойного подражания. В книжной версии главный герой игнорировал издевки односельчан и был сфокусирован на своей благородной цели, тем самым проявляя зрелость и самодостаточность. А в киноленте его манера поведения подводит нас к мысли, что ему важнее доказательства своей правоты перед односельчанами, нежели обучение ребят. Не менее показательным различием является реакция коммуниста до мозга костей на смерть идейного вдохновителя Ленина в книге и в киноленте. В оригинальном источнике убитый горем Дюшен очень деликатно делится с учениками вестью о смерти Ленина, не зная, как донести своим подопечным всю важность события, не ранив их чувств. А в картине он устраивает пожар в селе, чтобы рассказать об этом односельчанам. Не позволим спать! Не смейте жить! Не позволим спать! Ни сегодня, ни завтра, никогда! Революция не позволит спать! Кроме того, в ключевом элементе сюжета, а именно в вопросе отношений с Алтынай, в повести он остался жить с невысказанной любовью и не захотел рушить ее судьбу, желая, чтобы она доучилась и построила карьеру. В фильме он не выдерживает и решает открыто проявить свои чувства. Нам остается лишь догадываться, с какими чувствами и переживаниями после подобного инцидента девушка уезжает учиться на чужбину. Если же говорить об образе главной героини Алтынай, то в хронологическом порядке мы наблюдаем следующее. С момента начала обучения в школе, во время знакомства с персонажем, Алтынай проявляет себя как активная и тянущаяся к свету знаний девушка. Это является ее отличительной чертой в книжной версии. В фильме же появляется юный активный ученик Суван, которого наделяют некоторыми характеристиками Алтынай из книги: ее активность, живой интерес на уроках, стремление к знаниям. В книге все это ее личные качества. В фильме же они переданы мальчику. Алтынай, в свою очередь, становится более пассивным наблюдателем, теряя часть своего внутреннего стержня. Это ослабляет ее путь, делает ее менее яркой и самостоятельной фигурой. Эта же мысль сразу дает отдачу на ее отношения с Дюшеном, ведь это в книге Дюшен для молодой Алтынай не просто первый учитель, а символ новой жизни, дороги к знанию, к свободе от архаичного мира.
С самого начала она тянется к нему как к наставнику, проецируя на него свою тягу к образованию. Эта положительная внутренняя установка развивается в любовь, берет свое начало из чувств глубокого уважения и благодарности. В фильме же динамика смещена. Дуйшен предстает более нервным, импульсивным, он срывается на Алтынай, кричит, порой теряет контроль. Не смей плакать. Не смей плакать! И только ближе к финалу она прозревает: да, это был тот, кто изменил мою жизнь. Если в случае с Дуйшеном лакмусовой бумажкой его личности была реакция на травмирующее событие в виде смерти Ленина, то в случае с Алтынай это, безусловно, ее история с насильной выдачей замуж. Айтматов в повести не уходит от травматичного опыта. Сцена изнасилования Алтынай Байем – ключевой момент, после которого она, судорожно роя руками яму в полу юрты, пытается бежать. Эта сцена жесткая, но предельно честная. В киноадаптации же этот эпизод опущен, и потому вместе с ней теряется книжная твердость характера главной героини, ее несгибаемая воля к свободе, за которую она готова бороться, неважно насколько травмирующими были обстоятельства. Ну а последним аккордом различий является то, как выстроена сама история Алтынай. Айтматов в повести сразу расставляет акценты. Рассказ начинается с того, что Алтынай – академик, ученая, женщина, добившаяся огромных высот. Вся история как бы воспоминание о том, кто дал ей крылья. Это изначально завершенная арка становления, а в киноленте финал оставлен открытым. Мы не видим, кем она стала, нет эпилога, нет кадров с ее взрослой жизнью. Это не дает зрителю ощутить масштаб того, как глубоко Дуйшен повлиял на ее судьбу. Наиболее показательна метафора Чингиза Тюрюкуловича о тополе, нашедшая совершенно альтернативное прочтение в киноадаптации. В книжной версии Дуйшен вместе с Алтынай высаживает 2 саженца тополя и впоследствии продолжает их выращивать и ухаживать за ними, в память о своей большой и чистой любви. В фильме же тополь является предметом гордости старика Картамбая, односельчанина главных героев. У него даже есть диалог с Дуйшеном, где он пытается убедить молодого учителя, что дерево является чем-то материальным, а следовательно долговечным, в противоположность абстрактным знаниям, которые он так хочет дать молодому поколению. Кругом степь, камень да глина. Во всей округе кривого деревца не сыщешь. Все гордятся моим тополем. А кто гордится твоей школой? Что она тебе, кроме горя, принесла? Финальная же сцена картины показывает, как Дуйшен рубит этот тополь на стройматериалы для школы, и первым, кто идет ему помогать, является тот самый Картамбай, признавая правоту главного героя и начиная строить новую эпоху через эдакую вырубку старой. Суммируя все вышесказанное, мы подобрались к ответам на вопросы из предисловия. Насколько киноадаптация сохранила смысл оригинального источника и что изменилось? Фильм вышел намного более взрослым и реалистичным, чем основная работа. Это видно в каждой детали. Да, сам Дуйшен в экранизации теряет львиную долю образа доброго, позитивного и прогрессивного парня. А разве могло все сложиться иначе у молодого, малограмотного красноармейца, очутившегося после войны в государстве, которое во главу угла ставит пропаганду? Разве он мог успешно справиться с учительской ролью, сам не будучи хорошо обученным? Мог ли проявить чудеса педагогичности, когда последние годы его окружали солдаты? Образ Алтынай в фильме менее идеализирован. Она здесь более замкнута и пассивна, чем в книге, но разве в это сложно поверить в условиях патриархальности того времени? Даже Баю, насильно забравшему в жены Алтынай, в отличие от книжного образа, в фильме добавили положительных черт. Он, по его словам, помогал жителям Аила в трудные времена, умеет постоять за себя, что и доказывает во время схватки. Мир в адаптации Кончаловского не похож на мир Чингиза Тюрюкуловича тем, что здесь меньше очевидных образов, и он не ведет к одному конкретному выводу. Дает возможность героям быть не черными или белыми, а чем-то между. Однако этот мир все еще старается быть непротиворечивым и вместе с тем оставляет большое пространство для анализа, сохраняя многие важные мысли оригинального источника. Успешным его можно назвать уже по принадлежности к феномену кыргызского чуда, а то, что в его разработке участвовал сам Айтматов, показывает с одной стороны гибкость автора, умеющего подстроиться под новое прочтение своей работы, а с другой стороны отличную работу команды режиссеров, сценаристов, актеров – это другое прочтение предоставивших. Традиционно элементом, подчеркивающим важность картины и ее вклад в кинематограф, является количество отсылок к ней в других работах, а то и создание полностью независимых работ на базе основных идей. Они называются ремейками. Такой работой, хорошей, самобытной, но при этом воздающей большую дань уважения первому учителю, по нашему мнению, является современный фильм «Джангл Кюч», вышедший в 2022 году.
Для того, чтобы вы понимали, о чем идет речь, давайте вкратце обозначим основные моменты сюжета. Главный герой – молодой парень по имени Чингис. Да, отсылку вы видите уже в первом предложении. Способный, недавно выпустившийся студент. Один из преподавателей просит его на год поехать в свое родное село, чтобы поработать учителем истории, своего рода идеалистическая командировка по зову сердца. По дороге в село мы видим, как к Чингизу пристает подвыпивший попутчик, проявивший неожиданный интерес к книге, которую читает главный герой, к повести «Маленький оборвыш» Джеймса Гринвуда. По приезде в село его встречает представитель Аил Окмюту, встречает без особого энтузиазма, да и в школе его принимают больше формально, а условия проживания предоставляют для галочки. За свой счет, в маленькой комнатушке, без особого комфорта и уюта. В самой школе полный хаос. Старые кабинеты с протекающей крышей, а в соседнем классе его арендатор, деловая сельчанка, превратила школьное помещение в мини-рынок. Директор школы пассивен и безразличен ко всему, по сути, безвольная фигура, лишь бы без лишней нервотрепки. Естественно, у нашего героя в классе есть и трудный ученик, местный районовский парень, который постоянно мешает проводить уроки и подрывает дисциплину. Несмотря на препятствия, Чингис пытается навести хоть какой-то порядок, раздает советы ученикам, директору, даже арендатору. В ответ его выгоняют из съемного жилья, и наш герой находит приют у доброго местного аксакала Осмона. Впоследствии же оказывается, что дочь предприимчивого арендатора учится у Чингиза, девочка, образ которой нас явно отсылает к Алтынай из первого учителя. А тот самый алкоголик из автобуса, Биктур, оказывается хорошим, но просто сломленным жизнью человеком, чья дочка также учится в классе Чингиза. Молодой учитель, устав от равнодушия окружающих, решает инициировать ремонт школьной кровли. Он созывает народ, пытается организовать сбор денег, но по итогу получает материальную поддержку лишь со стороны аксакала Осмона, который отдает ему все свои сбережения. Наш герой вдохновляет Биктура бросить пить и уделить внимание дочерям, вступает в дуэль с хулиганом из класса, чтобы заставить его учиться. Главный герой побеждает и завоевывает уважение трудного подростка. Постепенно, шаг за шагом, он решает проблемы села. Однако во время проведения ремонта кровли происходит несчастный случай, Биктур падает с крыши и погибает. Это становится личной трагедией для главного героя. Когда он выходит на улицу, подавленный и опустошенный, видя собравшуюся толпу, он думает, что люди пришли осудить его за смерть Биктура и заранее объявляет о том, что покидает село и просит перед всеми прощения. Но вместо гнева – поддержка. Люди собрались, чтобы выразить благодарность и попросить его остаться. Сага ким укук берди? Могу баштаган ишиңди аягына чыкмайын. Чингис. Колуңдан келсе мени кечирип койчу. Мен сага мурун ишенч эмесмин. Алдыга койгон максатың алдыда. Мына унча жамаат баары сени колдойт. Проходит год. Дети получают более качественное образование. Школа ожила. Чингис прощается с селом. Все плачут. На прощание Чингис говорит, что ему предстоит еще много работы по решению проблем и в других селах. Сиздердин мектептин деңгээлине жеткире тургандагы көп аймактар бар. Жаңы күч – новое прочтение идей первого учителя, нашедшее отклик в современном мире. У двух историй, разумеется, есть как свои схожести, так и различия, обусловленные разностью времени происходящих событий. Давайте разберем их подробнее. Как и Дуйшен в повести, Чингис – молодой учитель, попавший в закрытое и инертное пространство села. Оба героя прибывают извне, оба сталкиваются с холодным приемом, непониманием и даже враждебностью. Но если Дуйшен – носитель некой идеологической мысли, принесенной Красной армией и революцией, то Чингис – фигура с более практическими целями и мотивацией. Он не миссионер, а обычный учитель, однако его ремесло оттого не становится менее благородным. Даже книга, которую он читает в дороге «Маленький оборвыш» – это книга о судьбе лондонского беспризорника, который становится мелким преступником и рискует провести так всю свою жизнь, попадая под влияние сомнительных учителей, пока в финале не встречает достойного наставника. Достаточно подходящая книга для молодого парня, едущего на год работать учителем в село по просьбе своего наставника, не правда ли? В обеих историях школа – символ борьбы, однако у Айтматова это почти сакральное место. Вокруг него разворачивается конфликт старого и нового мира, а срубленный тополь становится своеобразной притчей.
У Чингиза же школа – это тяжелая, запущенная реальность постсоветского пространства, ведь в кабинете, соседнем с его классом, рынок, крыша обваливается, а директор давно опустил руки. И если Дюйшен строит школу с нуля, то Чингиз борется за реформирование института образования. В картинах перед героями стоят все-таки немного разные вызовы. Поддержка старшего поколения в обеих историях также важна, она является ключевым, поворотным элементом идеологической победы. У Айтматова это Картамбай, здесь же Осмон Ата. Один не пожалел свой последний тополь во имя реформ, второй же свои последние сбережения. Толпа в обеих лентах создает препятствия для героев, но если в первом учителе это традиционное общество, отстаивающее свои устои, то в Джанга Куч это раздробленная, разуверившаяся во всем масса, потерявшая коллективную волю. Она не сопротивляется из каких-то принципов, она просто слишком апатична и утратила любую пассионарность. А потому основным антагонистом новой истории являются уже не консервативные устои, а равнодушие ко всему, кроме личного выживания. Согласитесь, еще неизвестно, что страшнее. Тынччылык па? Кайдагы тынччылык? Ай, тигиңди кетчи. Көчөгө чыгып алып, элдин баарын чогултуп алып, сени жамандап жатат. Подводя итоги, мы сегодня поговорили с вами не о двух, а о целых 3 работах, у каждой из которых свой взгляд на решение проблем образования. Редакция Evidence Central Asia выражает благодарность не только создателям выше разобранных работ, но и всем тем, кто занимается образовательными инициативами, будь то учителя в школах, воспитатели в детских садах, преподаватели в университетах или создатели образовательного контента на YouTube. Низкий поклон вам за вклад в формирование новых поколений. Пишите в комментариях свое мнение о данных картинах, мы с радостью почитаем. А также не забудьте подписаться и рассказать о нас друзьям. Увидимся в следующих выпусках. Я учитель. Меня зовут Дюйшен. Я буду учить ваших детей. Мы построим здесь школу. Я приехал из города. Я учитель. Я родом из Аила Коксай.